Леонидовна, пенсионерка, учитель математики 4 школы. Ушла вот. на пенсию, потом заболела. У меня сахарный диабет, ампутация частичная стопы. И я занялась спортом, вот, скандинавской ходьбой. Хожу в пределах 10 километров почти каждый день. Это дает мне возможность оздоровиться. Понижает сахар сразу, Полутра мне не, э, сахар в норме становится, хотя у меня был в с 13. Высокого у меня в принципе не было. Вот, и я стараюсь таким образом поздоровиться. Что порекомендуете изюмчанам? Изюмчанам порекомендую. Бодрости духа, веры в то, что мы выживем, и все будет нормально, никакой войны, несмотря на эти обстоятельства, не должно быть и не будет. Мы победим своей силой боли, своим мужеством, настойчивостью воли и поведе, ну и всем добра и счастья.